Дальше в лес больше дров, дальше в спор больше слов, говорят в народе. Дискуссии о том, чей город лучше, не утихают с момента появления этих самых городов. Каждый из спорщиков остается при своем мнении, и выход один – самому посмотреть. А потому мы и предлагаем вашему вниманию телепроект «Тур на спор». Участниками первого сезона программы стали города Владимир и Калуга. Именно вы решите спор своими голосами на страничке в сети ВКонтакте. Напомним, 2 губернии примыкают к Московской области с востока и запада. Они примерно одинаковы по площади и населению. Каждый есть что показать и о чем рассказать. Телепроект «Тур на спор». Итак, в этот раз добро победило зло. Монастырь против чертова городища. Я проиграл, буду жонглировать апельсинами. Но так как я апельсины очень сильно люблю, а яблоки я люблю меньше, поэтому сейчас я буду жонглировать яблоками, потому что апельсины я уже давно съел. Но, тем не менее, аэродинамика у яблок точно такая же, как и у апельсинов. А сколько тебе продержаться-то надо? Продержаться надо? Не знаю, вот пока держусь. Ну, давай. Оп, ап, ап, ап. Приветствую вас, дорогие друзья. Здравствуй, Игорь. Здравствуйте, Владимир. Конечно, это увлекательнейшее дело игра на спорт. Но почему ты всегда придумываешь задание? Давай на этот раз задание придумаю я. Да я только за. Можно придумать что-нибудь так посложнее. Отлично. Тогда тот, кто проиграет, пусть сочиняет стихи про тур на спорт. И не просто стихи, а подражая кому-то из известных авторов. И потом исполняя эти стихи в их манере. Вот это задание так задание. Ну что ж, я готов. Договорились. По рукам. Всем привет! Это программа «Тур на спор». Из выпуска в выпуск наши гиды Игорь Корнилов из Калуги и Владимир Пучков из Владимира становятся все изобретательнее в творческой схватке за сердце зрителя. Неудивительно, ведь каждый защищает честь своего города и своими идеями разносит славу о нем. Чьи методы окажутся более непредсказуемыми, кто сломает стереотипы и покажет оригинальное видение привычных на первый взгляд вещей, определите вы. Следите внимательно и справедливо оценивайте приемы каждого соперника. Ну что, готовы? Тогда поехали! Мы в дремучих муромских лесах. О, вот и свидетельство дремучести. Прекрасный подберезовик. Если здесь не знать дороги, можно блуждать долго дойти до Урала. Но мы-то дорогу знаем и не ошибемся. Ну и, наконец, мы добрались, не заблудились. Вот село Муромцево, всего в 30 километрах от Владимира, полчаса езды. И здесь находится та самая тайна, о которой я хочу вам рассказать. Село Муромцево, Владимирская область. До областного центра 30 километров. Здесь находится удивительный замок графа Храповицкого, который когда-то называли не иначе, как «Русский Версаль». Мы не во Франции и не на развалинах старой английской усадьбы. Ну, наконец-то мы добрались до легендарного замка Храповицкого. Исполнилась родовая мечта Храповицких, когда-то возлелеянная знаменитой Сухаревской башней Якова Брюса. По легендам, предок Храповицкого завладел библиотекой Якова Брюса. Там хранилась волшебная книга Соломона, но следы библиотеки исчезли. А ведь говорят, что обладание этой книгой приносит человеку невиданное счастье и успех. Мы по-прежнему в гостях у графа Храповицкого. Вот эту фантастическую мечту воплотил в жизнь талантливый скульптор Петр Бойцов. Ну, конечно, на деньги Владимира Храповицкого.
А откуда у полковника такие деньги? Есть легенда, что один из предков Храповицкого увел в муромские леса казенный обоз с золотом из Москвы, которую готовили к сдаче Наполеону. Версия не доказана, но замок-то есть, и строили его с большим размахом. Неоготический дворец окружал шикарный парк и конюшня на 100 лошадей. Храповицкий провел сюда электричество, телеграф, телефон и даже канализацию. Представьте себе, какой был богатый интерьер замка. 80 комнат. И одна комната не повторяла другую. Янтарные, изумрудные, малахитовые, зеркальные комнаты. Представить эту красоту можно только в богатом воображении. А какой тайной сегодня нас удивит Калуга? Но одно есть утешение. Чуть весна, опять Калуга. Дали, реки, запустение. Здравствуй, дом отца и друга. Благовонными цветами надышусь я всласть за лето. Под родными небесами будут песни у поэта. Здравствуйте! Сегодня мы побываем в Первом государственном музее основоположника аэроионификации, гелиобиологии и электромагнитологии, великого русского ученого, художника, музыканта, поэта Александра Леонидовича Чижевского. Отец Александра, Леонид Васильевич, был военным и служил в Польше. Получив чин полковника и новое назначение, он в 1913 году со своей семьей, а именно с родной сестрой и 16-летним сыном, переезжает в Калугу и живет здесь до 1929 года. Отцу очень понравилась Калуга, поэтому он не просто снял, а купил этот дом. В восторге от особняка был и сам будущий русский великий ученый Александр Чижевский. В этой большой, просторной, но тем не менее уютной зале он оборудовал себе небольшой уголок для научных исследований. Чижевский учился в Калужском частном реальном училище. Вот он среди гимназистов присутствует на лекции, которую читал Константин Эдуардович Циолковский, великий русский ученый, основоположник космонавтики. О дружбе двух великих ученых, о научных исследованиях и открытиях Александра Чижевского и о его знаменитой люстре я вам расскажу буквально через пару минут. А мы продолжаем наш тур по русскому Версалю, имению графа Храповицкого в 30 километрах от Владимира. Усадьба начиналась с парка. Лесопарк создал немец Тюрмер, которого нанял граф. И он по праву считается одним из основоположников современного лесного хозяйства России. Теперь от парка ничего и не осталось. Все разорено и уничтожено старательными руками местных жителей. А на самом замке словно лежит печать тысячелетий, точнее 30 лет бесхозности и запустения. Последний обитатель замка, лесотехникум, съехал отсюда в 1979 году. Совсем недавно диких туристов за мелочи водили по останкам замка местные мальчишки. Сейчас тут забор и охрана. Замок готовится к серьезной реконструкции. Есть идея восстановить русский Версаль во всем великолепии. Пока же можно наслаждаться сохранившейся архитектурой, прекрасной природой или задуматься о поисках клада. Передаем слово Калуге. Ну, а я продолжаю прогуливаться по дому-музею великого русского ученого Александра Леонидовича Чижевского, который был не только ученым, но и музыкантом, поэтом и художником, но все-таки ученым он был больше. Поэтому свой мольберт он оборудовал под какие-то свои научные открытия. Кстати, вот это первый ионизатор, в народе более известен как люстра Чижевского. Вот это кинотрон. Трубка, которая позволяет переменный ток делать постоянным. И вот постоянный ток подавался на ионизатор, на люстру Чижевского, под которой стояла клетка с мышами. И Александр Леонидович Чижевский наблюдал за поведением мышей, когда была включена вот эта самая люстра.
я обещал рассказать про дружбу двух ученых Чижевского и Циолковского. Они на самом деле дружили. Дружили очень крепко, несмотря на огромную разницу в возрасте. Александр Чижевский даже помог Циолковскому издать его научную работу «Ракета в космическое пространство», благодаря которой мы знаем Константина Эдуардовича как отца-основоположника мировой космонавтики, а не немецкого ученого Оберта, который, кстати, потом в дальнейшем изобрел Фау-2 для Гитлера. Когда Оберт изучил научную работу Циолковского, благодаря Чижевскому, он сказал, что Константин Эдуардович – это номер один. Вокруг, как прежде, жизнь кипит. В душе лишь как-то одиноко. То вера тайная молчит, то веришь в тайны ненароком. Что в этой скрыто глубине, такой печальный и заветный? Песчинка ль мудрости во мне или вопрос мой безответный? Александр Леонидович Чижевский. Поэт, музыкант, ученый, художник. Его можно смело назвать калужанином и просто великим человеком. А мы по-прежнему в русском Версале, имении графа Храповицкого в Муромцево. У нас есть еще одно важное дело. Я упомянул о тайне, которая связывает два знаменитых здания. Колдовскую Сухаревскую башню и замок Храповицкого. А разгадать эту тайну нам поможет вот это уникальное изделие природы. Так называемая волшебная палочка, но настоящая. Что мы ищем, если повезет, библиотеку Якова Брюса. Если очень повезет, то графское золото. Не можем все пустить на постройку дворца. О, вот под этим самым камнем находится вход в таинственную библиотеку графа. Ту самую, которая была в свое время украдена у легендарного Якова Брюса, в том числе и колдовская книга. Теперь она найдена. И дело историков – извлечь ее на свет белый. У вас тоже есть шанс найти свое сокровище в этом таинственном замке и его окрестностях. Так что приезжайте во Владимирскую область. Великий русский ученый Александр Леонидович Чижевский, в доме-музее которого я нахожусь, первым в мире заметил, что Солнце влияет на психику и активность людей на Земле. Он установил связь между вспышками на Солнце и социальной активностью на Земле. Войны, восстания, революции, мятежи. И эту свою научную теорию Александр Чижевский отстаивал. В мансарде дома Чижевских была и есть небольшая обсерватория. Солнце из окна попадает в телескоп, преломляется при помощи линз, проецируется на вот такой белый экран, и получается вот такой вот вид. А, конечно же, здесь он получается в черно-белом варианте. Ведется доказательная база, дальше составляется график солнечной активности. За этим столом последние годы жизни работал Александр Чижевский. Я обещал в начале программы показать вам знаменитую люстру Чижевского. Вот она, висит в аккурат над рабочим местом ученого. Дорогие друзья, я надеюсь, вам понравилась экскурсия по дому-музею великого русского ученого Александра Леонидовича Чижевского. Но, как говорится, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Я приглашаю вас в Калугу. Ну вот и все на сегодня. Кто победил в этом споре, а кто проиграл? Кто из наших гидов в следующий раз напишет стихотворение про тур на спор в стилистике известного поэта, ну, например, Маяковского? Решать вам, дорогие друзья. Голосуйте всю следующую неделю. До встречи и смотрите программу «Тур на спор».